Здравствуйте, дорогие наши телезрители! Сегодня в студии Самана ТВ наш чувашский писатель Юрий Витальевич Дадюков в гостях. Вот я представляю вас. С чем он пришел? А он принес нам книгу Оренбургской области писателя, чуваш, который написал прекрасную книгу. Вот он сейчас познакомит нас. Значит, Виктор Кириллович Отставнов. И вот Юрий Дадюков пришел вот именно с этой книгой. И знаете, это удивительная книга. И вот Юрий Витальевич сейчас расскажет. Юрий Витальевич Дадюков, Чудай-Юрке, представляет Чувашский общественный культурный центр, Союз советских офицеров и Союз краеведов Чувашской республики. И почетный краевед. Так, вот принес ты я книгу нам. Сегодня принес новую книгу. Это нашего земляка, чуваша, оренбургского чуваша, полковника в отставке, он на пенсии, Отставнов Виктор Кириллович. Он выпустил такую замечательную книгу Челбир, царь Волжской Болгарии. Здесь есть роман Мадьяр. И в этом в романе про Мадьяр, солдат Мадьяр, чувашин, он был оренбургский, есть здесь его жизненный путь. И это реальный герой. Он вырос в Бузулукском районе, Оренбургской области, 150 километров от Самары. И очень нас этот роман заинтересовал. Почему? Потому что этот солдат Мадьяр воевал в Великой Отечественной, в гражданской, в империалистической, Первой мировой, в гражданской, потом в Великой Отечественной войне. Это очень сильный роман. В романе Мадьяр 240 странице упоминается про маршала Егорова, что он чувашин. Маршал Егоров Александр Ильич. А где это? Подождите, вы говорите чуваш, а где это? Где? А вот 240 странице так. Мадьяр вспоминает. Где? Про Егорова. Я говорю, есть чувашин. Вот. Чапаев Егоров. Про Чапаева Егорова. Так, это отец, про какого Егору ты говоришь. Это отец, про какой Егору ты говоришь. Что-то я не припоминаю. Такого. Ну, сынок, нельзя быть таким невежливым. Да. Это маршал Егоров. Он родился недалеко от нас. Егоров, уроженец Бузулукского района, наш соплеменник и земляк. Получается, маршал Егоров Александр Ильич, выходец из среды чувашского народа. И это удивительный факт. Мы никогда об этом не знали. Они в истории нашей памяти, истории мемориальной культуры чувашского народа, мы никогда не говорили и не помнили, что есть должен быть маршал Егоров, выходец из среды болгар и чувашского народа, условно скажем так. Потому что мы не можем это игнорировать. Это удивительный факт. Ну кто поверит в это, понимаете? Да, маршал и вдруг чуваш. Ой, подождите, Юрий Витальевич, я должен просто выразить свою признательность тебе, что вот здесь ты, прочтя вот этот роман, и вдруг вот это нашел эти сведения, ну и мы должны принести, наверное, благодарность автору Виктору Отставнову. Виктору Кирилловичу Отставнову, да, что он так увязал свою историю Мадьяр, этот роман увязал с этим легендарным красным маршалом Егоровым. Так, теперь, ну, пользуясь случаем, дело в том, что ты не каждый раз бываешь у нас, чаще я бываю в этом городе. Скажи, с чем ты пришел? Ты вот сказал, что у вас вы собирались
краеведы собирались буквально. Да, да, да. И я как, кроме того, что книги пишу, еще вот краеведение мне очень близко. Я про свою родную, как говорят, Читайский край, да. Красночитайский край, как краевед, уже написал, ну, повесть уже документальную. Это в книгах вышел этот. Красночитайского района, да, да. Херличудай район, Павловичин. О, подожди. А ты что, уже Егору поместил? Ну, я же краевед, я своих всех великих чувашинов в этом, дорогие зрители, в этом году год. Егорову портрет он поместил, я потом вам покажу. Год столетия краеведов Чувашии, и я вот в этой книге, в этом календаре, пользуясь случаем, в год столетия краеведов должен был включить тех великих людей, о которых народ чувашский не знает. И вот наш Александр Ильич Егоров, как Иисус Христос, он в центре его разместился, рядом с нашим великим земляком Андрияном Григорьевичем Николаевичем, который в Красночитайском районе много раз был. Я выходец из Красночитайского района Чувашской республики. И здесь же я упомянул, вот в честь столетия краеведа и столетия Чувашии, главой республики Чувашии тоже является Чувашин, выходец из Красночитайского района, Николаев Олег Алексеевич. Он тоже в числе первых. Тут у нас 2 генерала, вот глава района Михопаров, Иван Николаевич, всех не будем. Известный режиссер Оринов Валерий Николаевич, известная певица Юниса Юлия Алексеевна, ну, Самсонов тоже певец сильный, Котеев артист. Тут профессор так, есть Белов. А еще здесь есть великий... Вот о великих давай следующий. Так, я еще, как представитель Чувашского общественного культурного центра, Михаил Николаевич, я его помогал. Так, Михаил Николаевич, это Юхма Миши. Вот у нас есть такой великий календарь, знаменит люди древних чуваш. Здесь 4-5... тоже 50 человек, начиная от Моде, это Моде нас самые, который болгары гунский хан. Так, отдельно. Царь Моде, значит, командовал или был царем Маджаров, или Маджар. Вот слово Маджар, это от чувашского слова Мадшущаря. То есть Модещаря. Отсюда, от чувашского слова, от чувашского произношения, в Венгрию унесли с собой Маджар. Далее. Моде. Моде был гениальный полководец. И хунская держава, это вот, кто историки, может вспомнить, о нем описывает Лев Николаевич Гумилев в своей степной трилогии. Помните, степную трилогию, 3 книги. Вот в этой книге Гунну Моде вспоминается. Ну, воспоминания Льва Николаевича Гумилева, я думаю, основывая на тем, не только братьев Грижамайла, которые исследовали тибетское Нагорье, потом еще Пржевальский, который, лошадь Пржевальская, помните, его именем названа. Далее я хочу сказать, выходец от среды чувашского народа, первый исследователь, синолог, первый историк от среды чувашского народа, друг Пушкина, кстати, который первый начал исследовать вот этот мир, древнюю историю. Якин. Да, вот его портрет Якин Бичурин. Вот. Да, вот. И вот коротко, значит, возвращаясь. Ну что, Юрий Витальевич, я очень... Еще хочу... Сейчас. Мы должны, наверное, быть благодарны тебе и Юхме, Михаилу Николаевичу Юхма, который так много прилагает усилий, или всю жизнь он трудился для того, чтобы сохранить в памяти вот этих всех знаменитых богатырей. 50. Да.
которые управляли чувашским народом, которые являлись вождями чувашского народа. Вот так, и так далее. Я что хочу сказать. Потомок Моде был великий Атил, который завоевал больше, чем Чингисхан, землю он контролировал. Это был пятый век. 453 да, год. 53 год. Его дальше дети Херка, Эллак, Ивнак, Тинес, Урак. И дальше Кубрат, один из великих, эти только переходные, они тоже держали. Кубрат, его еще увеличил, великий Болгария создавал государство. Да, и он рода Атилы, да? Да, рода Атилы, они все рода Атилы. Но его сын, их же было 4, один потом в Болгарию ушел, и этот вот Аспар Котрак да. Основал нашу Волжскую Болгарию. Чем мы его ценим? Это был 7 век. 7 век. Тут еще можно дальше продолжать. Мне на ком и хочется остановиться. Хочется остановиться мне вот Алмаз. Вот пришлось ему принять ислам, потому что в Волжской Болгарии зажимали и хорезмы, это как хорезмы и русские, и он вынужден принять ислам. 921 год. Именно в Адлан, это путешественник записал о нем много. Но обстоятельства нас мусульманили. Но дальше, о ком хочется вспоминать, есть тут Бачман, Илденбик, Илденджеч, который... А этих я уже нам не надо. Да, нет, это отдельный фильм. Это все. Но еще хочу упоминать про нашего великого человека, болгара-чувашина Иван Яковлевича Яковлева, который нам... Азбука. Понятно. Азбука. Он... Нет, подожди. Иван Яковлевич Яковлевич, наверное, надо говорить... Букварь. Подожди. Букварь, азбука, это не самое главное. Вопрос надо рассматривать так. Иван Яковлевич Яковлев как патриарх. Почему именно мы называем его патриархом? Дело в том, что этот чувашский богатырь, условно Батыр, имел уже в голове модель развития своего народа. Вот это прежде всего. О чем речь идет? Что такое модель развития? То есть он представлял, как этот народ нужно поднимать, как привести образованность этот народ. Для этого он создает чувашскую школу Симбирский, город Симбирск, и Чувашский край, точнее, Симбирск становится после Казани, уже после Казани, с появлением Ивана Яковлевича Яковлева и его деятельности по организации вот этих открытий школ и по организации образования чувашских детей, становится культурным центром всея Болгара-Чувашии. Со всей округи шли дети, родители приводили своих детей, чтобы их дети могли учиться. Далее, что мы должны говорить? Иван Яковлевич Яковлев мог не каждого принимать. То есть этот ребенок должен быть именно какие-то, иметь признаки выдающейся личности. Но Иван Яковлевич Яковлев, видимо, пытливым умом человек, был настолько прозорлив, что он конкретно видел в каждом человеке способности в будущем. Далее, этот Иван Яковлевич Яковлев этих детей собирает, разбивает по классам и разделяя не всех, а литераторов, художников, музыкантов, пласт за пластом формирует вот этот коллектив людей, коллектив народа, который следом потом, эти люди ведь становятся во главе чувашского народа, становятся режиссерами, войдут в историю чувашского народа, художники, поэтами, в том числе и Константин Васильевич Иванов. Да. Вот, генералами вот, даже. Да, вот вам свидетельство. И, кстати, должен отметить, что из этой же школы выйдут выдающиеся будущие еще революционеры чувашского народа, которых, как мне кажется, нужно нам осветить. И насколько мне позволяет возможность, я хочу это в будущем сделать.
осветить их имена, как-то обозначить. Таким образом, Иван Яковлевич Яковлев, вот да, замечу, Шигазанская школа, вот в прошлом году 200 лет отмечала Шигазанская школа, вот Канашский район, рядом со мной, с моей деревней, с селе Шигазаны, школа отмечала 200 лет. Но я не могу, почему мы Шигазанскую школу, мы не можем вот так сказать, как школа Яковлевич, как говорится, моложе возникла. Но Иван Яковлевич Яковлев, еще раз повторяюсь, формировал культуру чувашского народа, формировал будущих вот этих людей, которые поведут за собой народ. А в Шигазанах не было вот подобного Ивана Яковлевича Яковлева. Поэтому Шигазанская школа, она хоть и 200 лет отмечает, но мы не можем сказать, что они вошли в историю как способствующие развитию чувашского народа. Ну вот так. Ну, может что-нибудь добавить? Я что добавить? Мы должны обязательно в этом из 5000 человек упомянуть Петра Егорова, архитектор, который участвовал в строительстве Зимнего дворца. И я сам видел вот это забор, вот это Зимнего дворца, который шедевр. Вот это... Дело в том, что, скажем так, вот Петра Егорова вспомнили. А дело в том, что в Санкт-Петербурге я 7 лет в фирме, питерской фирме, 6 или 7 лет проработал. И когда с московского вокзала мы идем, значит, в сторону обводного канала, московскому автовокзалу, когда идем, мы замечаем заборы чугунные. Зимний сад. Да. И там есть где-то табличка, что это Егоров. Да. Ну там, правда, не написано, что он чуваш. Да, но он и... Но Егоров был единственный, да, так что это образованнейший человек. Да, да. Ну, остальное тут можно много говорить. У Юхмумиши этот есть календарь с этими, и книги есть. Приходите в Чувашском общественном культурном центре, можно всегда можно взять, купить, читать. Но еще что можно сказать? Вот наша задача, как в столетии в этом году краеведа, в 1921 году, 17 апреля краеведы первые собрались. Там был Неверов, такой варшавский, закончил университет. Он приехал, и в доме купца Ефремова, который на Карла Маркса, они первые собрания краеведов. Чебоксары и из ближайших так и интеллигентно умные люди пришли. Я думаю, об этом еще будет и семинары краеведов, и это историческая дата. То есть надо будет освещать это. Да, освещать, да. Подробно, да? Да. Ну, я еще как краевед, только в этом году начали официально 80 лет Сурского рубежа. Мы со своим педагогом, мне он русский язык учил, Робертом Галимовым, Геннадием Галимовым, выпустили книгу «Лапка за Хумызем». Я сам от Суры 3 километра живу. Здесь я большущий повесть посвятил Сурской обороне. Это в этом году на официальном уровне, 80-летие, в 41 году, 42 отмечаем. Я его еще в 1918 году. Впереди мы идем, как говорится, всех. И очень хороший это получился. То есть рассказ. Рассказ, да. Это все происходило. И я здесь иллюстрация есть? Иллюстрацию, к сожалению, не поставил. Ну, вот то так. есть документалистика. Да, я в этом документалистика. Люди читают, радуются. Здесь еще я указал, как через Чуваши проходил Сибирский тракт. Это, знаете, наверное, это волны Тихий Суры. Сибирский тракт у нас проходил через Курмыш. Это где был уездный город. И она выходила на Красноармейск, через Красный Читай, через вот это Харьковский район. И выходит на Цивиц, на Андрей Базар. Дальше, дальше идет и на Казань. Как это Свияжск. Свияжск, есть же через Козлов. Свияжск. Да, это опорный пункт. И в Казани она подходила? Да, конечно, в Казани переправа там было. То есть
что такое Сибирский тракт? Значит, это сейчас Санкт-Петербург, ну, где руководство страны или цари обитали, где они командовали Россией. Они все жили в Санкт-Петербурге. Значит так, Москва, Санкт-Петербург, Москва, Казань, и эта дорога через Чуваши проходила, она отмечена историографами и историками. Все декабристы, все заключенные в тюрьму через Чуваши проезжали. Проходили в кандалах, ремя через чувашские земли. Да, да. И я так думаю, что они, наверное, чувашский народ, не могу сказать, это добрейшие люди, наверное, и хлеб выносили, конечно, молоко выносили, по дороге помогали, наверное, кормили, наверное. Я что хочу сказать, одно ответвление от Курмушара, я его в архиве сидел, нашел. Еще. И второе ответвление через Козмодемьянск, туда, оттуда опять через Марийская республика, по мимо Чебоксара, они все в Сибирском районе, Андрей Базар, сходились, а дальше вот там сохранил Петр Николаевич Крылов, председатель колхоза, кусок 200-метровой дороги на Сибирский тракт сохранился. Кто Андрей Базар знает, там хороший кафе есть, все водитель там останавливается. И там вот это рядом же 200-метровый насыпь со всеми Сибирский тракт. Везде его разрушили, а тут вот это оригинал остался, могу сказать. Но этот Сибирский тракт увязывал Санкт-Петербург, Москва через Муром, Чувашию, Казань, Оренбургский тракт идет. Она доходил до Уральской горы, доходил, потом отвлекается в Тобольскую сторону, другой на китайской стороне, Иркутск и китайские, там все наши зоны влияния были. Торговый путь. Подожди, Харбин ты хотел сказать. Да, да, торговый путь это считался, стратегический путь считался. Тогда в каждом уезде были смотрящие, каждый за свою дорогу отвечал, которая по уезду проходит. По обеим сторонам всегда сажали, почему сибирский березовый тракт, по обеим сторонам посадили, там она была шириной 40 метров, березы, в этой книге все, на чувашском языке все описал. И почему березы сажали? Знаете почему? Они, говорят, больше влага впитывают. Представляете? Она из-за этого дорога сухой была. И, естественно, маленькие канавы были. Она как артерия Российской империи, она существовала до 1840 года. Вот так при Екатерине его, Великой его начали строить, и быстро вот, сделали дороги, мосты. Она очень была жизненно важной дорогой для российского государства. Нет, для чувашского народа, да. И... Для чувашского, для России, да. Да. Мы же на таком центре России находимся. Вот скоро опять у нас будет с Китаем связь, скоростной дорогой. Юрий Витальевич, так, какие новости у тебя? Может быть, какие-то проекты? Так, ты удостоверение свое показал? Ну, я удостоверение, это мне вот за эти труды, мне знак моих стараний присвоили это звание почетный краевед Чувашской республики за номер 059. Ну, давайте покажем. Вот так. Вот. У нас есть руководитель Сергей Лазаревич Сорокин. Он молодой, очень, он умеет ценить. Краеведение, это у меня в душе. Так, у нас еще есть великая книга нашего товарища из Ульяновска Николая Кондрашкина Григорьевича. Эта книга «Волжская Болгария» никак нельзя мимо пройтись. Ну, давайте мы его осветим. Да, очень человек энергичный. Вначале мы его через Самана телевидения поздравим с 75-летием. Он исполнился вчера. Ему 75 лет, 28 марта. Желаем долгих лет жизни, 75 лет, пусть еще 25 лет он на ногах, скульптуру бы новые произведения строит, и книги тоже выпускает. Человек энергичным, его можно дать только лет 50. Всем такой энергии иметь будет. Так, давай дальше ты подержи. Книга называется «Волжская Болгария». Николай Григорьевич Кондрашкин, ну, считайте, что с самых юных лет стал художником.
Причем именно по этим картинным сюжетам, картинным вот этой живописи, его и обнаружили, его талант, и посоветовали, как и что, и как образовать, старшие товарищи посоветовали, как образовать свой жизненный путь. Таким образом, он и попадает в Чувашский государственный педагогический, в то время еще институт был, и Овчинникову. И Овчинников становится его именно учителем. Ну, понимаете, вот, ну, эта картина, в общем-то, это моя композиция, картина, но она очень весьма удачна. Здесь земной шар и чувашский наш сокол Андриан Григорьевич Николаев. Ну, на фоне земли, земного шара, вот наш Николай Григорьевич Кондрашкин, собственной персоной. Ну, так, я не могу вот эту и обложку не упомянуть. Он здесь как Витязь идет впереди. Да, и как, так и орел. Вот, уважаемый этот Виталий Станьял сказал, это наш чувашский Эрдя. Эрдя это скульптор мордовский, он мирового масштаба. Ну, Николай Григорьевич Кондрашкин тоже мирового масштаба. Мы его ценим, уважаем и желаем многих таких великих произведений. И книги тоже выпускает. Добавлю, почему мы можем вправе говорить мирового масштаба, потому что когда произведение человека, скульптурное произведение, ими пользуются только, скажем, в одной области, в республике, но тогда мы можем говорить, да, это местного масштаба. Но Николай Григорьевич Кондрашкин, он академик, международник, он завязал этот дружбу с болгарским народом, который проживает в Дунае, это братья-побратимы для болгаро-чувашского народа, потому что основали и ту, и эту нашу в то время государство, два брата, Котрак и Аспарух. Это надо упоминать, они два брата, сыновья Кубрата. И основатели вот этого государства, и помня историю об этом, Николай Григорьевич Кондрашкин как раз и завязал эту самую связь болгаро-чувашским народом. Я позже там на эту тему картину, буду передачу на эту тему готовить. И поэтому он же представил писателя этого, как его, автора книги Хуражигар. Ильбек Мигулай. Мигулай Ильбек, да. Удивительным образом в Болгарии есть музей кириллицы. Вот в этом музее кириллицы, значит, там он установил бронзовый, да, бронзовый, очень бюст вот этого писателя Мигулай Ильбек. Народный писатель, да, Шелушинского района. Дело в том, что могу сказать, там не только чувашские, значит, народы, страны и республики, которые приняли свою письменность кириллицу, от Кирилла и Мефодия, которые как раз и пришли из Болгарии, значит, в русскую, то есть в Русь они принесли письменность свою, азбуку так называемую. И вот те народы, которые приняли кириллицу, для этих народов там как раз музей кириллицы. И каждый народ может там воздвигнуть свои памятники, свои скульптурные произведения в знак выделения вот этой кириллицы. Всем советом войти в сайт Николая Григорьевича Кондрашкина. Это все есть. Он сайт держит. И вот так мы, краеведы Чувашской республики, вот пользуясь то, что у нас Олег Самана свое телевидение, можем до вас дойти, чем мы занимаемся. Это в очень короткой форме, очень сжатой форме мы. Николай Григорьевич, сегодня, конечно, о том, о чем ты все говорил и рассказывал, это очень важно для нашего народа. И не только для республики, но и по всей России, где живут чувашские диаспоры.
То есть нас принимают и в других странах. Но самая важная тема, то, что сегодня ты принес, то, что ты раскопал, скажем, пытливым своим умом, вот этот, в этой книге, значит, еще раз приношу в восторг этой книги. Вот автор, кстати, портрет. Полковник в отставке Виктор Георгиевич Отставнов. Вот Чувашин с Бузулукского района. Нас интересен личность этого человека, маршала, который именно, представляете, как начальник генерального штаба РКК, это второе лицо. Да, второе лицо российской армии. Советской армии, да. Советской даже армии. Это маршальская. То есть он, получается, как бы организатор вот этой рабочей крестьянской Красной Армии. Вот что важно. Создание 23 февраля создали РКК. Ну и по трагической судьбе именно в этот день начальника генерального штаба, теперь уже как бы его сняли перед этим, его расстреляли, застрелили. Вот память о нем, я буду создавать фильм «Память о нем». Ну почему? Ну есть и другие расстрелянные маршалы, но нам не сколько другие важны, нам важен наш земляк, болгар, выходец из болгаро-чувашской среды, нашего народа, вот этот маршал и Александр Ильич Егоров. Так, Олег Владимирович, я что хочу сказать. Он родился в 1883 году. Через 2 года будет ему 140 лет. И инициативная группа, мы думаем, ему поставить памятник, хотя бы в виде бюста. И такого маршала, им надо гордиться, чувашскому народу. Думаю, из Чебоксаров и Бузулуки найдем место. Юрий Витальевич, я добавлю еще. Я как краевед. Вы дату сказали, а со дня смерти и по сегодняшний день прошло 82 года. Да. Вы понимаете, к чему я веду эту мысль свою? Дело в том, что все эти 82 года маршал был в забвении. Ну, Хрущев там его поднял имя, но не более. Это марку выпустили. Почтовую. Да, почтовую марку в честь него. И одну улицу назвали. Да, улицу на Бузулуке. Одну улицу. Но известность его, этой личности, известность не принесли. Поэтому наша задача, я считаю, что мы, как чувашский народ, как наследники вот этого народа и наследники вот этого нашей культуры, где именно организации, построение советской армии, советского государства или российского государства тогда еще, ну, собственно, и советского государства, РСФСР, надо говорить. Именно же он участвовал. Он же 2 фронтами командовал, самый в ответственный момент, под Царицыным. И потом, он же первой конной армии. Да, и Сталин один из организаторов был. Там Сталин был, Ворошилов и все. Буденный, да, они все вместе вытащили. И Егоров. Его бросали на самые тяжелые участки, на самые-самые тяжелые. Да, и еще дополню. Дело в том, что немножко недоразумение. Вот, мол, Егоров там создал, еще какие-то что-то создали. Вы понимаете, в чем здесь фишка еще? При царской России, когда государством командовал царь, все призванные на службу, дворяне, рабочие, там, крестьяне, которые становились солдатами, воинами царских армий, они присягали царю. Вы понимаете? Царю присягали на верность. Не народу, не отчизне, не государству, а именно конкретно одному лицу, царю. При Николае II, когда Николай II своим бездарным управлением государства Российской империи довел страну
ну скажем так, до абсурда, когда люди недопонимали, люди не понимали волеизъявления и желаний Николая II, к чему он ведет, к чему вот это и к чему, и трагедия там Цусимское сражение, потом и империалистическая война, которая могла и не быть. Зачем? А ведь народ-то там участвовал не потому, что на нас напали, а потому, что вот родственные вот эти царские связи, вот этих императоров, извини, привели обязанность Николая II вступить в эту вантанду, да, ненужную войну. Кстати, в этой книге как раз об этом и говорит. Мадьяр, оказывается, попал под газовую атаку, а немцы хлором по ветру пускали вот этот отравляющий газ, и войска, а русские пацаны, русские, так сказать, солдаты, они же не знали про этот хлор. Попадая вот этот смертельный газ, в зону влияния этого смертельного газа, просто-напросто задыхались и умирали. И вот Мадьяр ухватил этот газ, он почувствовал, а этих респираторов-то не было, которые пути дыхания защищали. Он вдохнул этот хлор, потерял сознание, упал, провалился там, это уже не знаю, но он остался из живых, но инвалидом. Попал потом в плен и так далее. В общем, и это Мадьяр, можно популярно сказать, чувашский Иван Теркин. Он со всех переделок он выходил с честью. Он настоящий солдат был. И так, ну что, защитник. Юрий Витальевич, я благодарен тебе, что ты вот сегодня был в гостях у нас. И мы, как бы вот, пусть небольшой промежуток времени, который вот у нас буквально вот в этом месяце было, какие-то события в городе, и ты пришел к нам с этими событиями и рассказал нашим зрителям. Мы прощаемся с вами. До новых встреч. До новых встреч. До следующего фильма. Ну, с нами был Юрий Витальевич Дадюков, чувашский наш писатель. Краевед. Краевед. Спасибо. Исследователь. До новых встреч. До встречи.